прошлой 394 главе моей геройской академии, находясь на грани жизни и смерти, причуда Урараки, нулевая гравитация, эволюционировала и повысила свой максимальный поднимаемый вес с 3 тонн до значения, способного выдержать объем целого нашествия легиона печальных лиц. Сложно даже представить вес всей армии Тоги, но благодаря неким шарикам, испускаемым Очакой, все дубли противника, даже новосозданные, начали парить в невесомости. И таким образом у нее появилась возможность непосредственно приблизиться к Химика и надавить ей на чувства, говоря, что она действительно хочет узнать все, что терзало ее все это время. Будучи в неистовом гневе, Тога невольно вспомнила всю свою жизнь, ибо слова того, кого она пыталась убить, все же достучались до ее сердца. А как только эмоции хлынули рекой, Химика рассказала Урараки о своем горе, о том, как она очень легко во всех влюбляется, восхищается их эмоциями и кровью. Тоге всегда была завидна из-за возможностей других людей, ведь ей постоянно говорили сдерживать себя, потому что в противном случае ее могли посчитать ненормальной. И именно из-за этого она и не смогла нормально признаться в своих чувствах мальчику Сайта, о котором ей своим видом напоминал Мидори, поскольку если бы она попросила его дать немного крови, Химика думала, что в таком случае он наверняка бы посчитал ее чудовищем и совсем не миленькой. Но Урарака, несмотря ни на что, приняла Тогу такая, какая она есть, и на ее вопрос, красивая ли она, Очака ответила ей, что Химика была самой милой девочкой на всем белом свете. Тем самым она стала единственной, кто действительно ответил на чувства Тоги теплом, а не отвращением, как все остальные. И так уж вышло, что к моменту этого признания время действия крови Твайса закончилось, и все созданные ей дубли рассыпались. Так что этот поединок наконец-то закончился. Очако все же добилась своего, хоть и пришлось для этого идти на компромисс. Вот только 395 глава вовсе перевернула все наши ожидания. События обернулись таким образом, что теперь вовсе не ясно, была ли это победа или поражение. И неужели она все-таки действительно умрет? После перевода этой главы у меня произошел просто взрыв мозга. Хорикоши настолько превзошел мои ожидания, что многие фанаты, как и я, были шокированы происходящим. Так что давайте скорее перейдем к разбору этой главы. Ну а также напоминаю, что прочитать свою любимую мангу, манхуа вы сможете на rimanga.org. Здорово, ребятки анимешники, у микрофона Зик. А вот ребята, которые оставили свой коммент под прошлым роликом. Ну а мы начинаем. Итак, на связи 395 глава манги моей геройской академии. Переводил ее сам, и так как я не профессионал, а любитель, могут быть ошибки. Прочесть ее сможете по ссылке в описании, как только я закончу ее обработку. Так что я надеюсь на вашу поддержку за такой скорый выпуск глав. После того, как действие крови Джинкуна закончилось вместе с бедствием, нам показывают других героев, жизнь которых могла оборваться в тот же миг. Ведь армия дублей Тоги почти достигла своей цели. В особенности это было прекрасно видно в ситуации с Ястребом, прикончить которого противнику просто не хватило времени. Тогда Химика Тога хотела прикончить того, кто убил близкого ей человека, но теперь она воспринимает все немного по-другому, ибо больше всего она хочет стать тем, кто ей нравится. Однако, приняв облик Бубайгавары, она стала как будто совершенно другим человеком, с ненавистью принявшись воплощать свои идеалы. А вот только теперь все было кончено, а само тело Тоги сейчас испытывало невероятную боль после применения нескольких причуд. Также она замечает, что Урараки становилось все хуже и хуже, ведь мало того, что это именно из-за нее Очако получила ножевое ранение, а продолжив сражаться, ее кровопотери достигли критической отметки. Но несмотря ни на что, Урарака все еще оставалась верной своим словам, поскольку она на протяжении некоторого времени, находясь даже в таком критическом состоянии, поддерживала
поддерживала действие своей причуды для того, чтобы остальные герои могли без травм опуститься на землю, но это только усугубило ее и без того тяжелое состояние. Температура тела стремительно падала, дыхание становилось все тяжелее, и Химика смотрел на все это, вспоминая ранее услышанные слова в свой адрес. Однако она также не забывала и о своей задаче. Уничтожение героев было одной из целей Лиги Злодея, благодаря которой мир фундаментально изменится, и в итоге в нем станет намного легче жить. Вот только слова Урараки были ей настолько приятны, что теперь Химика не хотела, чтобы она погибла. Ведь это был первый человек, который принял ее такой, какая она есть на самом деле. А раз эти чувства были искренние, Тога принялась спасать Очако. Испив крови и приняв ее облик, она решила сделать переливание, так как вместе со сменой облика менялась и кровь самой Тоги, становясь точно такой же, как кровь человека, которую она испила. Заявив, что ради спасения своей подруги, Химика отдаст ей всю свою кровь. Это и есть тот самый неожиданный поворот событий. Все пошло совсем не так, как того хотела Урарака. И когда она заметила, что Тога взялась переливать ей свою кровь и зашивать рану, Очако начала уговаривать ее остановиться, но та не слушала, поскольку Химика живет так, как сама посчитает того правильным. И сейчас она чувствовала вину за то, что причинила боль настолько хорошему человеку, который вместо того, чтобы поступить как полагается герою, прикончить злодея, убившего многих ее товарищей, она пытается наоборот помочь ей. Также Урарака стала единственной, кто заметил притворство этой девчонки, ибо хоть на ее лице и была улыбка, но в глубине души Химика терзала невыносимо одинокое прошлое. А Очако, несмотря на грубую и местами неприятную правду, но приняла ее, предложив Тоге даже испевать свою кровь до конца жизни. Вот только по иронии судьбы все происходит совсем наоборот. Однако Тога совершенно не жалеет о содеянном, ибо Очако действительно тронула ее до глубины души, произнеся очень приятные для нее слова признания, по сути сделав ее наконец-то по-настоящему счастливой. Последние же страницы были просто невыносимо печальными. Урарака кричала в агонии, видя как то, кого она намеревалась спасти, сейчас с улыбкой на лице жертвовала своей жизнью, чтобы сердце ее подруги все еще продолжало биться. И единственное, о чем в данный момент думала Тога, так это о том, как же сильно бы изменилась ее жизнь, если бы она раньше встретила такого человека. Ведь даже если ей и хотелось бы испить чьей-то крови, тогда бы она могла еще и делиться ею, как это происходило сейчас, что было бы полезно для общества в целом. Но, видимо, этому не суждено было сбыться, ибо на последней странице нам показывают лежащую Тогу рядом с Очако, делая акцент на ее руке, хват которой явно сильно ослабел, намекая на то, что Химика перелила уже почти всю свою оставшуюся кровь. Что ж, я совсем не ожидал, что после всего этого действия с Ураракой умрет именно Тога. И это что ж получается, хоть Очако и удалось остановить бедствие Легиона Печальных Лиц, но она не смогла добиться своей цели, а именно спасти Химика Тогу и узнать ее куда лучше. Но в действительности все оказалось совершенно наоборот. Считайте, что это был проигрыш Урараки, поскольку она таки не смогла спасти Тогу, ведь та погибла, отдав свою жизнь ради первого человека, искренне принявший ее такой, какая она есть на самом деле. Хотя тут еще нужно удостовериться в том, что Химика действительно умерла, о чем можно будет узнать уже в следующей главе. Но, по-моему, тут уже все, к сожалению, очевидно. Ну а также не забывайте, что прочитать свою любимую мангу и не только, вы сможете на remanga.org. А на этом ролик подходит к концу. Пишите свои мысли по поводу этого ролика, выскажите свое мнение, что вам понравилось, а что не понравилось, и несколько комментариев попадут в следующие ролики. Если тебе понравился ролик, тогда лайк и подписка для меня будет лучшей благодарностью. А также не забываем про колокольчик, ведь в последнее время не всем приходит уведомление. Всем спасибо за ваш просмотр, мирного неба вам над головой и всем пока-пока. Take the charge. Look at my passion ball. Take the charge. I'm letting you what the fuck. Look at my passion.